Причины кашля у грудного ребенка. Прежде всего необходимо распознать характер кашля. Кашель у ребенка может быть мокрый, сухой, с температурой и без. По его интенсивности и звуку можно понять, кроется причина в заболевании или что-то мешает нормально функционировать дыхательным путям. Итак, самые распространенные причины появления кашля у грудного ребенка. 1. ОРВИ. Более чем в 90% случаев кашель является первым симптомом начинающегося ОРВИ. Малыш изредка покашливает, интенсивность кашля усиливается в вечернее и ночное время. Горло красное, воспаленное. Клетки начинают выделять мокроту. Очень опасен затянувшийся у грудничка кашель, который длится более 2 недель. Ослабляется иммунная защита, процесс может приобрести хронический характер. Читаем о мокром кашле у грудного ребенка 2. Воспалительный процесс верхних отделов дыхательных путей характеризуется навязчивым кашлем, поначалу сухим. Очень мучителен для ребенка. При запущенном состоянии может грозить осложнениями. Наиболее опасное – ложный круп. При нем стенки горла резко сужаются, ребенок в связи с недостатком кислорода начинает хрипло свистеть и задыхаться. Болезнь требует немедленного обращения к врачу. Читаем о сухом кашле у грудного ребенка 3. Сухой воздух в помещении может спровоцировать першение в горлышке. Если у грудного ребенка сильный кашель, не имеющий предпосылок к болезни, вам стоит обратить внимание на нормализацию влажности в комнате новорожденного малыша. 4. Воспаление среднего уха. При воспалении среднего уха у ребенка начинается рефлекторный кашель. Это реакция организма на данное воспаление. При надавливании на мочку уха ребенок издает резкий пронзительный вскрик, значит, причина именно в ушной боли. Лучшим вариантом будет вызвать неотложную скорую помощь. 5. Вдыхание инородного тела. Если в дыхательные пути ребенка попал инородный предмет, любой, срочно звоните 03. Под угрозой жизни ребенка и счет времени идет на секунды. Не стучите по спинке и не пытайтесь выбить этот предмет наружу, вы можете добиться того, что он застрянет в трахее или бронхах. 6. Загрязненный воздух в помещении накурено, либо на улице слишком загазовано. Не удивляйтесь, что ваш ребенок начнет безостановочно кашлять. Чем дольше вы будете в таких условиях, тем больше вредных веществ впитают в себя незрелые нежные легкие грудничка. Читаем о симптомах и лечении бронхита у грудных детей. Лечим кашель, что необходимо знать маме. Лечение кашля как с температурой, так и без температуры должно проводиться только под наблюдением врача-педиатра. При первых симптомах нужно приступить к назначенной терапии. Но вот что может сделать мама для облегчения состояния ребенка: наблюдайте за оптимальным уровнем влажности в комнате. Если начался отопительный сезон и батареи своим теплом неизбежно сушат воздух, приобретите увлажнитель воздуха или сделайте его сами из подручных средств. В емкость можно набрать чистой воды и положить на батарею, вода испарится и влажность повысится. В крайнем случае можно раз в час орошать комнату водой из пульверизатора. Проветривайте жилье по меньшей мере 2 раза в день. Недостаток кислорода только усугубит состояние дыхательной системы вашего крохи. Делайте малышу легкий массаж спины. Он помогает отхождению мокроты и улучшению самочувствия ребенка. Чаще предлагайте ребенку пить, особенно если у младенца повышена температура тела. Чтобы избежать обезвоживания, пусть вода, чай, соки будут в доступности для ребенка. Старое народное средство от кашля для грудничков – растирание животным жиром. Делать процедуру лучше всего перед сном. Хорошенько разотрите тело малыша на спине и груди, укутайте и уложите спать. Утром ребенок почувствует себя гораздо лучше. Подробную статью «Как лечить кашель у грудного ребенка народными средствами». Не забывайте про прогулки. Вдыхая свежий воздух, легкие малыша раскрываются, наполняются силой и свежестью. Малыш отвлечется от мучительного кашля, а хорошее настроение всегда положительно влияет на процесс выздоровления. Отличное средство для лечения кашля на начальной стадии – небулайзер. Наливайте в стаканчик 5 мл физз. Раствора продается в аптеке в пределах 50 рублей. И даете дышать ребенку в течение 5-7 минут. Слизистые оболочки увлажнятся, мокрота станет менее вязкой. Повторять процедуру можно 2 раза в день. Этот способ эффективен, когда имеет место быть кашель без температуры. С температурой шутки плохи.
При кашле и температуре 38,5 скорее всего вас с малышом госпитализируют в больницу. Не бойтесь попасть туда, лучше не рисковать и быть под наблюдением специалистов. Главное – здоровье вашего ребенка, а временные неудобства можно и потерпеть. Лекарственные препараты против кашля помните, все медицинские препараты может назначить только врач. Данный обзор носит лишь информативный характер. При влажном кашле необходим препарат, помогающий вывести мокроту. Хорошо себя зарекомендовали следующие сиропы на травах, гиделик и ципроспан. Они мягко разжижают мокроту, имеют сладкий вкус, используются дважды в день. При сухом кашле хорошо помогает гомеопатический сироп стадали, гомеопатический препарат оцилококцинум, гранулы для растворения в воде. Гомеопатия не имеет противопоказаний, может использоваться в совокупности с основным лечением. Облегчают дыхание и смягчают кашель пластыри сопелка. Они клеятся на одежду, пропитанные экстрактами полезных трав, которые благотворно влияют на слизистые оболочки носа и гортани. Спреи грудничкам противопоказаны из-за опасности удушья. Однако при сильном воспалительном процессе возможно применение спрея Тантум Верде. Он имеет сладкий привкус, смягчает боль в горле и притупляет приступы кашля. Подробная статья о лекарствах от кашля важна. Статья «Детская аптечка для новорожденных. Состав аптечки. Полный список». Это должно быть в каждом доме. Видео.